Я принимала полицию с машиной. Я был в Николаеве, да, директор был в Киеве, и когда ему направили, да не прикалывайся. Знаем, что ты зеркало. у нас. Ой. Как ты потрогал этот подиум? Это твои первые вражения. В 2015 году я 16 Александр Алексеевич не хотел произойти. Сказал, что у меня не есть. Ну, мы же правда говорили. Сказали, за причинку нужно рассказать. Я работал в стройке где-то лет 5. Или эти стиралки эти серый напоминает. И, грейки и так далее, и так далее. Но на него их продавать, захотелось продавать машины. Так. Шел, меня притянул мой брат, родной. В итоге он стерся, я остался. Я напомнить, что во время первого года полномасштабки меня тоже принимала полиция с машинами. Кого ты убил? Не, не убил. Была Таврия. Ну, если кому интересно, была Таврия. Лаври. Я отдаю. Лаври от Мрео у этого. что Не-не-не, сейчас как его А это был его брат. Ему сказали, что он умер. И я продавал машину умершего человека. А оказалось, он жив, это его сосед, и говорит, он свою тачку продает. Там не